Минутная готовность. Время пошло. Даня, к берегу. Кирилл, лодку катаешь. А то порыв сейчас Даню вылавливает на обои. Так, шкоты подбирай, Даня. Подбирай! Так, 3-минутная готовность. Шкоты подбери. Минута. Не надо, пусть его прибивает. Шкоты подбери, Даня. Так, ты давай смотри, соединяй. 3, 15, 10, 5, старт открыт. Да, иди сюда. Кто первый выскочит? Знаешь, пересядь на тот борт. Курс на меня. На берег поворачивай! Промедлил, светло-зеленый. Смотри, подбери веревку, подтяни на себя. Так. Вертили. Лодку надо дернуть, Кирилл, доставать я. А он там мелко. Спасатель пошел уже. А что бывает пострадавшего? Белый опять лидер гонок. Вся регата вот растянулась. Светло-зеленый где-то где-то. Двойка подхватила ветер, догоняет лидера. А там что у них опять случилось сейчас? Разошлись. Отец сел вместо Дани. Все. Тут тоже авария случилась какая-то. Так, молодец, Саша. Молодец, Илья. Надо подойти к берегу. Ветер вдоль берега. Там тоже 2 человека. Маются, к берегу подойти надо. Первый к берегу подойдет. Опа! Папа у тебя первый идет к берегу.